Всем привет, всем здравствуйте, люди. Второй день на реке. Итак, план действий. Промер, закорм и ожидание поклевок вот такого леща разнокалиберного. Ну и как всегда, обо всем подробно, по порядку. Погнали! Из показаний эхолота мы увидели, что идет русло 6,6 и крутая бровка. Вот и весь стандартный рельеф реки. Сейчас разложим удилище и промеряемся уже маркером. Найдем какую-нибудь неровность, я думаю, 2 точки, и будем их разлавливать. Нашел 2 точки, но, вернее всего, буду ловить на одной, так как нашел дальнюю точку, это 30 с копейками. Там идет ил и переход на ракушку. Ну или наоборот идет, если отсюда смотреть, ракушка с переходом на ил. Ушел, естественно, за ракушку, встал на илу. Вот, вторая точка — это под бровкой. Но пока клипсовался, видать, маркер провалился еще в какую-то ямочку. Я оторвал маркер вместе с монтажом. Поэтому буду ловить сейчас на дальней дистанции, так как время вообще жмет. Нету времени искать дальше. Итак, убил 20 минут убил на поиск. Вот, так что сейчас мешаем прикором и начинаем кормиться. Сегодняшний состав прикормки простой. Это Дунаев премиум, лещ крупный, имеет крупную фракцию, светленький, поэтому будем мешать его. Замешаю 2 пакета и залью его тигровым орехом на основе кукурузного сиропа. Вот, в принципе, и все. Время идет, так что сейчас быстренько мешаюсь и начинаем кормиться. Она и получилась не светлая и не темная, такой песочный, мокрый песочный цвет. В принципе, прямо отлично. Фух, употел, пока суетился. Все-таки жара стоит прям невыносимая. Вот даже утро, а уже вот духота присутствует. Так что не знаю, насколько меня хватит. Ну, посмотрим. Обильно сейчас закормился, прям кинул 1,5 литра, наверное. Поэтому ждем. Расскажу, пока рыбка подходит.
Расскажу пока про снасть. Снасть это Zemix Iron 12-футовый. Поставил вершинку 2 унции. Не знаю, наверное, надо было унцию ставить. Что-то расчет был такой, вроде река, 2 унции. Ну, как будто жестковато. Так вроде нормально. Шнур 0,12 Дунаев ПЕ, 4-жилка. Монтаж уже показал, монтаж скользящий. Крючки Pantone 16504, 14 поставил. Леска Дунаев флюркарбон 0,117. Вот, сделал 70 сантиметров, ну под 70, где-то 65, вот так вот. Ну и в принципе все. Жаль, ближнюю точку не получилось найти. А так вот ближнюю точку бы найти и, считай, бегать по дистанциям тоже было бы неплохо. Ну, сейчас вот посидим. Если что, буду уж еще раз промеряться. Так, есть поклевочка. Так, кто-то есть. Теперь бы его главное вывести. Ух, и долго он подходил. Часа 1,5, наверное, тишина была. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, в траву. Неплохая рыбка. Опа! Наконец-то. О! Тихо, друг. Тихо, друг. Ух, заглотил-то как прям. Тихо. Ну, наконец-то я тебя добыл. Заглотил, мам, не горюй. Долго пришлось его ждать. Час точно, а то может быть и 1,5. Уже вот разложил 3,3 оптиму. Думаю, сейчас нету. Думаю, сейчас хоть мелочевочку погоняю возле берега. Нашел точку. Там прям на обровке такой небольшой выступ. Вот на нем и заклипсовался. Вот. Только начал поводок вязать, тут поклевка такая с отстрелом. Бу-бу. Ну вот. Редко, но метко. 300-тик зашел. Отлично. Ну и заодно сейчас посмотрим, кто возле берега клюет. Если, допустим, ладошечная плотвичка будет вылетать, то это тоже результат, я считаю. Жара началась вообще. Шея прям горит. Ага. Хороший. Гуся. Что-то там кормушка зацепилась, по-моему. Нет? Нет. Не мотай, сука. Оп.
Вот это рыба. Вот это какая-то рыба. Хоть смотрите. Че, килошник? Хрен. Так, всплыл, это хорошо. Так, здесь трава. Прям беда. Не, это лавруха. Ёкарные бабы. Глаза-то, глаза. Че это, сапа у нас, что ли? Тихо, не дергайся. Не, это не сапа. Ну, расклевалась уже хорошо. Не важен размер. Главное, что расклевалась, а то прям вообще тишина это убивала. Насаживаю 4. Вот как-то, может, совпадение, а может, вот сыграло это. И шоколадиком. Так, ваниль, шоколад. Шоколадиком прям вот 3 раза. В общем, на данный момент вот пока вот такой подход. Прошел еще час. Жарко. Подул восточный ветер, вот это вообще нехорошо. Вот даже жара, как бы ничего, а вот восточный ветер, вот он всегда негативно воздействует на клев. Ну ничего, не расслабляемся. Сейчас с дальней дистанции экспериментирую по полной, меняю ароматику, нарезал опарыша. Также пробую, есть вареная перловочка, каша, порционно по чуть-чуть добавляю. Вот. Ароматика: шоколад, бисквит, ваниль, тигровый орех, лещ. Вот. Периодично меняю, пробую. На ближнюю дистанцию особо не заморачиваюсь, поклевывает ладошечная густера. Ну, в принципе, соленый размер. Да ну, за неимением поклевок. Поклевки, кстати, нечастые, что тоже вот как бы нету вот этого вот. Как бы сидишь спокойно, ловишь. Вот. Ну, капризы, очень сильные капризы. И жара. Тут еще смена ветра. Вчера был юго-запад, сегодня восток. Как бы плохому танцору всегда что-то мешает, но это немного все-таки другое. Люди тоже так же ловят и давление, и смену погоды. Начинает болеть голова, а рыба, она тоже живая. Течка есть, глубина отличная. Я имею в виду, что, допустим, здесь мелко, и лечь куда-то вот в яму он ушел весь. Да не может быть такого. Глубина около 7, поэтому отличная глубина. Есть яма левее, но там и берег открытый, деревьев нет, там сейчас с ума сойдешь. Ну и во-вторых, там очень много народу. То есть все друг на друга кидают, но это не рыбалка, я считаю. Поэтому как-то так. Место приятное, хорошее. Клев относительный. Ну, все равно. Давно я уже хотел выехать на реку.
Поэтому как-то так. А вот и поклевочка на ближнюю. Даже вот по поклевкам видно, что поклевки вялые. Нету вот этих речных поклевок, там отстрелы вот эти вот там бу-бух, бабах. Хотя вот первый подлещик, который вот 300 грамм, вот была у него такая поклевка с отстрелом. И потом бам-бам-бам. Ну и все. А эти уже поклевочки так как. Вот один раз дернул, все тишина. Возможно, надо перекинуть, а парыша изживала. Вот, к сожалению, пролетаю я постоянно с мотылем. Вот мотыля, как наживку, как добавку в прикорм, очень не хватает. Взять-то уже зиму. Зимой на опарыш практически не берет. Берет только на мотыля. Ну и, соответственно, по лету в капризы на мотыля она будет, естественно, активней брать, подходить. Ну, в общем, как-то так. Продолжаем выпытывать. Фух, все, жара меня съела. Ну и как бы не было, надо валить домой. Время 1 час, считай, с 7 был 5 часов, полчаса там например, на закорм. Ну вот, где-то 4,5 часа рыбачу. Клёва нету и не было. Были единичные поклевки. Сумел снять поклевку вывод одного. В принципе, вот он самый большой сегодня. Вот. Ну и еще трешечку, 3 или 4 там более-менее. Все. Сейчас вот даже дурачился на пикер. Считай. Что-то видно, нет? Вот как трава идет, и прям за траву кидал. Ну, то есть даже вот такой вот лещ клюет с интервалом там в 3-4 минуты. Его вытаскиваешь, он висит на крючке. Ну то есть вот, ну вообще. Так что менял прикорм черный, желтый. Ароматику перепробовал всю, длины поводков, крючки. Блин, ну все, короче. Не знаю, ветер, не ветер. Вернее всего, это жара сыграла вот такую вот штуку. Не знаю. На природе были. Рыбку поймали, от 0 ушли. Рыбалка удалась. Все. Всем пока. Ни хвоста, ни чешуи. До скорых встреч.